Ясин, ну что это за крошки? Я только что убрала дом. Так, все, я забираю твои печенья. Нечего тут крошить. Ясин, снова печенье. Ах ты вредный мальчишка. Раз так, вот тебе пылесос, сам пылесось свою комнату. На. Я приду проверю. Дурацкий. Ясин, ты уже пропылесосил? Сейчас! Пить хочу. А где мои игрушки? Ой! Игрушки! Орзо! Ясин, ты комнату пропылесосил? Еще как!